Всем привет, друзья! С вами снова Петя в кино. Аквамен 2 вышел и ознаменовал собой окончание великой и ужасной киновселенной DC, старт которой был дан 10 лет назад. Давайте вместе разберемся, как родилась и погибла DCU. 2013 год. Человек из стали. Оглядываясь на успехи Marvel на поприще супергеройского кино и ее киновселенной, Warner Bros. Решают дать ответ и ставят во главу новоиспеченной кинематографической вселенной DC Зака Снайдера, многообещающего режиссера-визионера, снявшего 300 спартанцев и Хранители. И вот в 2013 году выходит очередная интерпретация истории про Супермена. Красивый, монументальный фильм с библейскими отсылками и глубокой работой с образом Супермена хоть и собрал неплохую кассу, однако Мстители, вышедшие за год до него, собрали куда больше. И уже тогда DC стали делать все для того, чтобы поскорее собрать свой аналог Мстителей и устроить супергеройский капустник. Конечно же, уже в первом фильме про Супермена был ряд намеков и отсылок на будущее франшизы. 2016 год. Желание догнать и перегнать Marvel привело Warner'ов к созданию десятилетнего плана их собственной киновселенной, который включал и сольник Бэтмена, и большие кроссоверы по типу Лиги Справедливости и Отряда Самоубийц. Бэтмен против Супермена стал таким же результатом желания быть похожими на конкурентов. Ведь именно в то время Marvel готовили экранизацию Гражданской войны, одной из самых популярных комиксных арок, посвященной противостоянию известных героев друг с другом. И ответом на эпик от Marvel стало бы противостояние Бэтмена против Супермена в одноименном фильме, где роль Бэтмена досталась Бену Аффлеку. Увы, но фильм не снискал любви критиков, а зрителей разделил на тех, кому зашло, а тех, кто плевался от библейских отсылок и графомании Зака Снайдера. Да, фильм был не идеален и представлял из себя лишь ужасающую кашу из разных идей, приправленных визионерским духом самого Зака Снайдера. Вероятно, именно поэтому картина «Бэтмен против Супермена» смогла собрать лишь $870 миллионов, что оказалось разочарованием для Warner Bros., ожидавших минимум $1 миллиард в прокате. Да, именно здесь, всего лишь после провала своего второго фильма, начался путь к краху всей DCU. Тогдашнее руководство решило отойти от мрачного тона киновселенной Снайдера, и отныне тон и качество каждого из новых проектов будет меняться от фильма к фильму, постепенно утрачивая всякую идентичность и уникальный стиль изначальных картин. В отличие от Marvel, которые на тот момент медленно и методично выстраивали свою киновселенную, постепенно раскрывая каждого своего супергероя, ведя каждого из них к масштабным кроссоверам, Warner Bros. Решили, что смогут сделать все по-своему и заработать столько же, а то и больше денег, чем конкуренты. Но, увы, такой подход, как мы уже знаем, не только не принесет им успеха, но и окончательно загубит все то хорошее, что у них было на старте в 2013 году. 2016 год. Отряд самоубийц. Жертвой такого подхода стал и Отряд самоубийц, вышедший в тот же год, что и Бэтмен против Супермена. Когда выходили трейлеры, ажиотаж вокруг фильма был невероятен. Но после своего выхода фильм был разгромлен как критиками, так и зрителями. Как выяснилось позже, тогдашнее руководство DC, уже решив отходить от мрачника Зака Снайдера, на середине производственного процесса решило кардинально изменить Отряд самоубийц. По итогу фильм утратил свой первоначальный тон, и режиссер проекта до сих пор мечтает о выпуске своей режиссерской версии этого фильма. Картина также собрала какие-то деньги в прокате, но стала очередным провалом и репутационным ударом по всей киновселенной. 2017 год. Чудо-женщина. Ну а уже через год студия дала сольник дебютировавшей в БПС «Чудо-женщине» в исполнении Галь Гадот. И это стало глотком свежего воздуха для уже погибающей DCU. Фильм был не идеальный, но наконец-то смог понравиться и критикам, и зрителям, собрав неплохую сумму в прокате. К тому времени уже готовился к выходу тот самый масштабный кроссовер DC, удочки для которого были разбросаны по всем предыдущим картинам. Итак, встречайте, великий и ужасный ответ Мстителям. 2017 год. Лига Справедливости. Итак, из-за личной трагедии Зак Снайдер уходит с поста режиссера, а следом и из киновселенной DC, что приводит к тому, что та самая DCU окончательно теряет свое собственное лицо. Босс Warner Bros. Нанимает на доработку Лиги Справедливости популярного на тот момент Джосса Уидона, режиссера стрельнувших Мстителей. Ему приказывают кардинально изменить тон фильма и любыми способами довести Лигу Справедливости до хоть сколько-то целостного произведения. В итоге получилось настолько непотребное нечто, что даже вспоминать об этом больно. Ведь, как окажется позже, студия очевидно сама превратила неплохой фильм в
просто отвратительного монстра Франкенштейна, где нет ни одного хорошего момента, а все наследие предыдущего режиссера выброшено в мусор. 2018 год. Аквамен. И вот спустя еще год выходит очередной сольник уже появлявшегося ранее героя, посвященный на тот момент одному из самых высмеиваемых героев комиксов DC – Аквамену. Аквамен сосет. Роль которого досталась брутальному Джейсону Момоа, ну а режиссерское кресло занял Джеймс Ван. После провала Лиги Справедливости Аквамен стал хоть и не идеальным, но неплохим летним блокбастером. Именно этот фильм DCU собрал свой миллиард по кассовым сборам, чему поспособствовал красивый визуал и легкий тон проекта. Стоит отметить, что сольный фильм про Бэтмена к тому моменту уже находился в производственном аду. Как и многие другие анонсированные проекты DC, студия до сих пор нащупывала свой тон и не могла прийти к какой-то уникальной или просто работающей формуле, поэтому создавала и выпускала проекты словно наобум, двигаясь от удачи к неудаче и наоборот. Следствием подобной тактики стал фильм, который был нужен ровным счетом никому, но его все же сняли и даже выпустили на большие экраны. 2019 год. Шазам. Очередной сольный фильм, но на этот раз посвященный персонажу, ранее в киновселенной не представленному. Шазам не смог собрать и 500 миллионов долларов, однако критики отмечали отличную юмористическую составляющую, что привело к довольно теплому приему по всему миру. 2020 год. Хищные птицы. К 2020-му студия старалась выпускать по 2 проекта в год, и следующим их шагом в создании хоть какой-то связанной вселенной стал сольный фильм про подружку Джокера, Харли Квинн, роль которой еще в первом отряде самоубийц исполнила понравившаяся тогда всем Марго Робби. Однако фильм был разгромлен каждым, став объектом для насмешек и только кое-как окупил собственный бюджет, став явным провалом стратегии прошлого руководства Warner Bros., что стало поводом для ускорения производства сиквелов уже успешных проектов. Однако большинство анонсированных проектов примерно в то же время начали тонуть в производственном аду. Менялись режиссеры, сценарии, а сами фильмы переснимались и переделывались на ходу, тогда как руководство Warner Bros. Лишь усиливало давление на режиссеров и их проекты. 2020 год. Чудо-женщина 1984. Студия решила повторить успех первой Чудо-женщины, сделав, наверное, один из худших сиквелов в истории кинокомиксов. Вторая Чудо-женщина не то что проигрывает первому фильму, а едва ли способна развлечь, вгоняя своего зрителя в уныние и перманентную боль от стараний DC быть похожими на Marvel. Кризис DCU, начавшийся еще в 2016 году, определил судьбу всех проектов. Студия никак не могла нащупать нужную формулу, и провалы становились уже обыденностью. Однако на протяжении уже более 2 лет фанаты Зака Снайдера умоляли Warner Bros. Вернуть того к Лиге Справедливости и выпустить тот фильм, который когда-то он не смог завершить из-за гибели своей дочери. И вот в попытке оживить киновселенную Заку Снайдеру был предоставлен шанс. 2021 год. Лига Справедливости Зака Снайдера. Фильм, показавший, что все могло быть иначе. До сих пор многие спорят о качестве фильма, но одно ясно наверняка. Это именно та Лига Справедливости, которая должна была выйти в 2017. Картина представляет собой отличный супергеройский кроссовер, полный множества деталей и отсылок, умело соединяющихся в отличный и эмоциональный фильм. Зак Снайдер смог расплатиться за прошлое и показал, как все могло быть в мире идеальным. И с этого момента он навсегда попрощался с той DCU, которую он сам когда-то создал и в какой-то момент потерял. Вслед за Лигой Снайдера вышел еще один отличный проект, ставший легким перезапуском первого отряда самоубийц. 2021 год. Отряд самоубийц. Миссия на вылет. Джеймс Ганн, которого уволили из Marvel, по воле судьбы попадает в студию конкурента и создает уникальный, веселый и годный боевик в рамках умирающей киновселенной. Мало того, Ганн еще и дополняет отличный фильм прекрасным сериалом про миротворца, показывая драйвовый экшен и угарные сюжеты. Фильм, может, и не побил рекордов по сборам, но стал определяющим для будущего DC. К тому моменту, кстати, вышли «Оскароносный Джокер» и готовился к съемкам «Бэтмен», которые не относились к основной киновселенной, а представляли собой уникальные и самостоятельные истории про уже известных героев. К слову, именно успех Джокера дал студии понять, что именно творческая свобода режиссера способна дать им столь желанный успех. И именно поэтому при работе с Джеймсом Ганном ему была дана свобода, кое не было до этого. И именно поэтому Зак Снайдер получил свой шанс на искупление. 2022 год. Черный Адам. И вот на сцену выходит Дуэйн «Скала» Джонсон.
А Warner Bros., вдохновленные недавними успехами, решают делать годные, качественные проекты, уделяя новым фильмам больше внимания. Дуэйн Джонсон же пообещал изменить иерархию киновселенной, даже смог вернуть Супермена Генри Кавилла, успевшего покинуть свою роль после неудачи Лиги Справедливости и отмены второй части «Приключений Супермена». Однако фильм не то что не изменил иерархию, а стал одним из худших фильмов киновселенной, по праву провалившись как по оценкам, так и в прокате. Теперь мы знаем, что фильм не получит продолжения, а следующие проекты попали в такой производственный ад, что ничего позитивного получиться, вероятно, и не могло. И уже в 2023 году студия выпустила сразу 4 проекта, ставших завершением столь многострадальной серии фильмов. Однако эти фильмы не смогли обогнать по сборам даже провалившегося Черного Адама. 2023 год. Шазам. Ярость богов. Тот самый сиквел, о котором никто не просил, и который, как и первая часть, особо никому, собственно, и не был нужен. Он не стал удивлением даже для студии, которая, вероятно, и не рассчитывала на успех. А за ним последовал еще более многострадальный Флэш, ставший ужасным монстром Франкенштейна, который переделывали и переснимали множество раз. Он также провалился по всем фронтам, а после него выжил и Синий Жук, ставший очередным гвоздем в крышку гроба киновселенной DC, представляя из себя посредственный супергеройский боевичок без претензий на нечто больше. И вот совсем недавно студия вывалила сиквел Аквамена, который не стал исключением из череды неудач киновселенной. Говоря прямо, киновселенная умерла, обоссавшись и обосравшись, уйдя на абсолютно бездарной ноте. Ведь пока DCU пытались копировать других и одновременно быть не похожими на остальных, она потеряла сама себя, утратив уникальный дух героев комиксов DC. А руководство студии в попытке поскорее перезапустить свою вселенную вывалили все эти последние проекты, лишь бы просто закрыть гештальт и навсегда распрощаться со старыми героями, дав при этом дорогу чему-то новому. Стоит упомянуть, что сейчас студия наконец попрощалась со старой киновселенной и назначила нового руководителя для своих будущих проектов. Им стал тот самый Джеймс Ганн, создатель Стражей Галактики и сиквела Отряда Самоубийц. Студия наконец снова готова предоставить творческую свободу и поверить в новое будущее для своих героев. Ну а получится ли у них? Это мы узнаем только в 2025 году с выходом нового Супермена. Однако это будет совсем другая и, я уверен, удивительная история. А сейчас вместе с Акваменом пришло время прощаться со старой DCU. Это было сумбурное, насыщенное путешествие, принесшее с собой множество разнообразных эмоций. Мы восхищались, ненавидели, и вот наконец у DC появился новый шанс восстать из пепла кинокомиксов и подарить нам еще не одну прекрасную и качественную историю про многими любимых персонажей. Ну что ж, друзья, такой вот и получился обзор на смерть киновселенной DC. Последнее большое видео в этом году. Спасибо, что следили за каналом, спасибо, что были рядом в этом году. У нас почти уже 100 подписчиков. Я этому очень рад. В общем, всего вам наилучшего в следующем году. Главное здоровье, все остальное как бы будет. Смотрите хорошие фильмы, играйте в хорошие игры. И помните, все будет хорошо. Пока. Это Туча. Вы уже знакомы. С Новым годом, друзья! Всего вам хорошего в 2024 году. Пока! Пока, друзья!